Крывый рих. Дуже багато запад и бачу зараз кривый рих по загрозах. К сожалению, идет опасность. Идет. Перед этим я смотрела Кривую руку и оно, к сожалению, оно идет Смотрите. Идет опасность и дневное время. Идет опасность баллистики. И еще идет угроза терактов. Все предупреждения, это то, о чем мы говорили выше. Это сюда же. Щоб не перечисляти, да, отільне mm -hmm. те ж саме. Друзі, ну я тут від вас бачу багато питань міста, які і так завжди в зоні ризику. Просто сьогодні від пані Олени прозвучало, що будуть бити по містах, які, які по яких, приміром, до цього не били, чи вони е, більш безпечними, типу вважалися. Давайте такі міста, кілька міст подивимось. Ну, давайте приміром Черкаси. Бо сьогодні на Черкаси летіли ракети, хоча, здебільшого, все ж таки там було більш-менш спокійно. Производство. Ну, тобто, тут видите, тут сліта інформація, і буде сліватися інформація про те, що касається производства. Вот. То есть... еще какая -то. как только поступление какой-то информации видите будет удар туда куда они хотят то есть опасность остается вопрос времени надо вот бороться как с ними бороться с этими шпигунами наводчиками те кто собирает информацию лишь как жахливо как их много кто готовы на это пить кто готовы там сделать выбухивку и пить чи это задурманные люди чи тупые Чи, чи що це взагалі таке? Ты и вот раз в этой по карточки. карта. но у меня есть момент того, что, потому что я по раскладам смотрела. Ну, смотрите, часть, допустим, часть из них, часть тупо да, тупо заработать, то есть тут без мысли о последствиях. А часть это если через интернет или через какие-то сайты, тут еще идет. Умелое воздействие на подсознание. То есть каким-то образом ну, воздействие такое, что идут и делают. Понятно, что не все этому поддаются, но часть есть и такая. То есть у них прямо по группам они. Угу. А в основном Только... на молодежь рассчитано, на молодежь. Еще раз предупреждаю, я уже много раз предупреждала, когда вас заставляют что-то делать и обещают, что вам ничего за это не будет, что то сто процентов, что вы сами с этой выбухивкой и подорветесь. Им концы в воду нужны. Так, место, место плавни, Полтавской область. Мы взагалі его никогда не называлось. Может лететь сверху? Ой, смотрите, опять же, те же карты при вас смешала, да? Целью стоит производство военные объекты. То есть, здесь такая карта под вопросом, да, вот чтобы прямо сказать, что тут идет четко угроза, я не могу. Но как они будут подавать информацию? Видите, за счет этой подачи этой информации, это все, что касается производства. Тут одни производства, фактически. Ну еще что-то может связано со сбором урожая и хранилищем. Вот это тоже является mm -hmm. приоритетным. То, что сейчас они хотят, хотят бить осенью, разбить нам собранное э, вот, вот, угу, склады, тамгары. Вот угу. Тогда да, опасность тут идет. То есть тут под вопросом, оно, тут все подача информации, понимаете, как она будет подаваться. Поэтому тут все равно нельзя расслабляться. Понял, Ну, место Кропивницкий. Ну идет опасность, идет опять. Повторим. и дроны тут, и ракеты. Смотрите, тут тоже опасность детям, подросткам. Эта карта еще раз где-то рождения уже, наверное, выучили. Тоже сбор урожая здесь. Желание создать проблемы. Но тут работа ПВО. И тоже у них, видите, есть определенные цели. Тоже, видите, цели, куда бить. Но здесь из хорошего карта по пассиву идет. То есть, как бы цели не достигнут. То есть ответ до да, опасности остается. Uh -huh. Место Кременчук. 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 Опасное что-то. Центр, около центра. Ну вот, город большой, вот что-то типа такого. Дети производство в дневное время будьте внимательны угроза баллистики то есть опасность идет, идет. она может быть через какой-то вот промежуток времени но как бы знаете вот список такое впечатление что список есть и там оно есть место есть там к сожалению Місто Золотоноша це Черкаська область, ніхто ніколи не дивився. Прильоти були пишуть люди. До речі, справді ніхто ніколи не див... ну, ми О, принаймні ні разу не область. тут тоже, смотрите, угроза есть, но она под вопросом, смотрите, как бы идет угроза под вопросом. Это здесь, видите, как слив информации, то, что их интересует. Вот все же сливается информация. То есть тут тоже как бы нельзя расслабляться. Так, друзі, бачу, пишете про добропілля. Добропілля дивилися минулого тижня. Не треба розказувати тут. Пад шумок, касіть, пад всіх ніколи не дивились. Дивимось, я в мене прекрасно все з пам'яттю, вітамінки п'ю. Дивились добропілля дуже багато. у Вас там тих, хто зливає інформацію, дивились загрозу просування ворога. Якщо менше буде тих, хто зливати буде інформацію, то менше шансів у ворога буде просуватися, і менше шансів у ворога буде наносити удари по окупації слов'янська. Зараз бачу дуже багато людей зі Слов'янська дивляться. Пані Олен, давайте глянемо загроза. Просувание ворога там, это Донецкая область? Оккупация. на сегодняшний день, окупация в на сегодняшний день. На сегодняшний день я не вижу оккупации. я тоже я смотрела уже его сегодня. А вот опасность обстрелов, да. Опасность обстрелов остается. Ще одне місто запитаю, скористаю службовими повноваженнями. Кам'янець Подільський, Хмельницька область по загрозах. Бо їду туди, їду туди у справах. Ну, давайте так. Прямо вот, чтобы сейчас явной угрозы я не вижу, но здесь какая-то манипуляция, не, здесь нехорошие карты какие-то выпадают. Здесь может быть опасность диверсии, но какая-то скрытая угроза есть. Ну, есть, смотрите, есть тут, есть угрозы. Есть дьявол и башня, я бы сказала, есть. Только вопрос времени, да? В какой период? Первые карты как бы нормальные, а потом... еще что полуприятного в ближайшем часу может отбыться для Украины? Может быть, решения какие-то... Ну, что-то негативное будет на России? Ну, в плане там же идут прилеты, что-то еще такое. Вот. Ну, это что же тоже для нас позитивное? Прилеты или падают? Да, разоблачение такая. Угу. Разоблачения, ну все силы брошены на то, чтобы не было диверсии. Вот. И как бы мы будем слышать, что там и там, дай Боже, чтобы было предотвращено. Ну помощь понятно. В основном это что-то они показывают на Россию, там было звучно, в том числе. Ну и какие-то есть договоренности или же ведутся договоренности. Это тоже у меня было, как бы тут Запад участвует в этом где-то с кем-то. Но это тоже это как бы очень хорошо для Украины. Теракты, загроза, чьи активуя зараз для подальшей дестабилизации ситуации в Украине Россия? Сейчас сам я перед, вами, перед нашим с вами эфиром выпустила видео очень опасно сейчас вот то что сейчас собираются новые, Да на протесты и вот есть опасность что там могут быть теракты очень нехорошие теракты чтобы еще это может быть даже как-то вот знаете спровоцировано спровоцировано в переодетой форме понимаете к чему я mm -hmm. говорю чтобы разжечь это это очень опасно очень то есть им это как бальзам на душу и естественно они пытаются сейчас этот это пламя, ну, чтобы оно понеслось. Опасность стираться. Ну да, они над этим работают прям сразу сам э, этот король мечей. Видите, э, э, пидлит как будут в основном. Звучать и десятка мечей здесь. Это, я так понимаю, что конечный итог уже предсказуем для них. Да, они хотят, чтобы теракты набрали большую силу. Но так как они хотят, не получится. Вот там, где массовое скопление людей, вы понимаете, о чем я говорю, где у нас сейчас не просто массовое, да, там, где, допустим, просто есть массовое скопление, там торговые да, рынки, но еще и плюс там, о чем я вам сказала в начале эфира, то есть вот, целенаправленно сюда. А вы уже подписаны на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо. Так настає більше. Дуже вам дякую.